Приветствую вас, дорогие зрители! Вы на канале Домашний очаг с Мариной. Я приглашаю вас на территорию здоровья. Сведения обо мне вы можете посмотреть в описании канала. Дорогие друзья, мы начинаем с вами новый цикл программ о самоисцелении и самовосстановлении в осенне-зимний период. Сейчас я вам хочу рассказать очень важный рецепт, будет интерпретация его. Несмотря на то, что у меня здесь нет ингредиентов, но вы должны правильно понимать то, что я вам должна дать больше информации, а не показать, как что делать. Мы сегодня поговорим об уникальных целительных свойствах банана. И это первый рецепт при кашле, дорогие друзья, для детишек любого возраста, если нет аллергии, потому что очень у многих уже непереносимость лактозы, молока, теплое молочко с маслом соды они не хотят пить, лекарства, сиропы токсичны. Этот рецепт при простуде, когда больное горло, когда только начинает першить, когда насморк, ларингит, фарингит. Если вы потеряли голос, а вам надо говорить, петь, выступать, дорогие друзья, этот рецепт поможет вам в первую очередь. Его можно пить на протяжении дня в тепло-горячем виде, в том количестве, которым я вам говорю. Да-да, дело в том, что банан, дорогие друзья, прежде всего для деток это является лакомством. Это прекрасный стимулятор для нашего головного мозга. Для возраста плюс это незаменимый источник магния, который убирает судороги в ногах и мышечную слабость, дорогие друзья. И мы можем сделать из бананов целебный напиток. И вы, если будете его принимать в течение недели, например, это может быть как профилактика простудных заболеваний. Конечно, я сейчас очень хочу уделить внимание детишкам, которые идут в школу, потому что такой напиток наполнит их задором, бодростью, энергией, усилит иммунитет, даст очень хороший стимул для мозговой деятельности. В любом случае, вот этот вкус удовольствия, который получат дети, заставит их, стимулирует хорошо учиться. Дело в том, что все, кто ослаблен здоровьем после каких-либо заболеваний, дорогие друзья, этот напиток тоже вам поможет. Если вам надо улучшить пищеварение, улучшить обмен веществ, если вы находитесь на каких-либо диетах, связанных с вегетарианством, с веганством, это тоже ваш рецепт. Если у вас нарушен сон, вот только я сняла видео о том, что если у вас головная боль, бессонница, если у вас невроз, психоз, депрессия, неконтролируемая поведение и вообще эмоциональное состояние, этот рецепт для вас незаменим. Крепкий сон обеспечит. Опять же, в течение недели попейте этот напиток, и вы просто будете спать безмятежным сном. Если надо вам улучшить память, если у вас уже забывчивость, утомляемость, рассеянность, дорогие друзья. Вам надо время для того, чтобы принять решение. Это тоже ваш рецепт. Поговорим о том, что улучшение качества крови, если вам надо повысить гемоглобин, улучшить состав крови, этот рецепт тоже вам поможет. Вообще положительных эффектов очень много. Очень хорошо успокаивает нервную систему. Здесь находится очень много микроэлементов, которые полезны как раз для вашей нервной системы, для ваших нейронов, для вашего головного мозга. Попробуйте, пожалуйста, этот напиток. Итак, нам нужно с вами взять 1 литр воды, взять с вами 2 банана и взять всего лишь 2 палочки корицы. Вскипятить воду с корицей вместе, потому что для нее нужно больше времени. Я вам советую взять именно палочки корицы. Это уже гарантия того, что это натуральный продукт. А молотая корица, все-таки могут быть добавлены какие-то элементы, разрыхлители или смесь еще каких-то ингредиентов. Затем добавить, прокипятить это все, дать чуть-чуть остыть и добавить нарезанные 2 банана. Можно остудить в теплом состоянии, можно взбить в блендере, дорогие друзья. И вот этот напиток вы выпиваете в течение дня, и очень важно выпить перед сном. И тогда ваш сон будет безмятежным, релаксирующим и восстанавливающим. Эффект после такого чудо-напитка уже будет виден через 3 дня. Поэтому, дорогие друзья, еще один нюанс.
Если вы болеете по-женски, вот этот вот состав микроэлементов очень хорошо помогает. Корица тоже и банан содержит много микроэлементов, которые помогают при гинекологических заболеваниях, особенно при бесплодии, при кровотечении, при эндометриозе. Гармонизируют мужские гормоны. Для мужчин этот напиток хорошо и, безусловно, для женщин. Такой напиток также снижает холестерин в крови. Это немаловажно. Пожалуйста, обратите внимание на такой простой рецепт, но только корицу используйте в палочках, и ее можно использовать даже дважды. То есть один раз вы закипятили, выпили этот напиток, используйте второй раз. Вот такой легкий чудо-напиток я рекомендую вам для вашего здоровья и самоисцеления. Поставьте лайк, поделитесь на фейсбуке этим видео и подписывайтесь на канал, где вы можете очень много узнать рецептов для здоровья методами народной медицины.